Всем привет! Сегодня у нас объект не совсем хорошо сложившийся для заказчика. В прошлом, потому что печка начала рушиться и очень сильно. Это банная печка. Внутри очень много косяков, такие как зажатый бак для камней. Бак стоит стоя, греется только снизу. КПД минимально, топят максимально. И по итогу вот что появляется. Кирпичи начали лопаться, швы огромные. То есть пытались уже что-то их затирать, всем, чем можно было. Дверки закреплены на каких-то железных полосах. Сейчас решение было принято полностью ломать, и ломать придется полностью все с сохранением только литья. Кирпич будет сейчас другой. Топка внутри совсем по-другому будет вся располагаться. То есть кирпичи все практически начали лопаться. Кирпич очень большой плотности. Это похож на кирпич Лоды. Ну, то есть такой же очень твердый кирпич, очень плотный. И для печки не особо-то он и хорошо подходит, так как очень сильно трескается. Сейчас переднюю часть еще покажу. А вот с передней части больше видно критических разрушений. Дверки все болтаются. Сейчас дотянуться еще просто не могу. Кирпичи начали лопаться абсолютно везде. То есть вот оно все это поднимается, швы высыпаются. Пожалуйста, то есть уже даже здесь черненький шов. Уже значит дымок подходит сюда. Полка навесная вроде, но кирпич даже здесь уже начал лопаться. Трещит все везде вообще абсолютно. Дверка. Все болтается. Кирпичи внутри начали высыпаться. Здесь кирпич облицовочный. Дверка закреплена, он просто рубленый. А огнеупорное ядро шамотное просто в упор сделано через глину, прям напрямую, все полностью везде. Вследствие этого, где дверку уже один раз ремонтировать пытались, закрепили, но крепить тут особо не к чему. Здесь кирпич уже выламывать начал, с этой стороны еще пока нет. Но здесь уже вот они, все швы тут, не швы, а глина одна. Ну и в общем кладка здесь вот проседать уже начала, уже это критично прям, и топить стало страшно ее. Сейчас будем ломать все, и процесс буду подснимать иногда, то есть какие внутри моменты были сделаны. Да, мастер какой-то пытался, старался, но квалификации, видимо, не особо много было, потому что ошибки для банной печи это очень критические были. Еще не начал печь разбирать, но уже последствия перегрева печи, недостаточной температуры, топили много, и вот полок уже начал обугливаться. Трещит сажа. Как бы я открутил, просто приложил, как она была, показать. Очень опасно было. Еще неизвестно, что там. Ну что, вот они, еще одни последствия. Здесь получается труба кирпичная переходит в сэндвич и подключается, там еще камин идет. Все в общий дымоход и через кровлю уходит. Сруб дал усадок, хороший усадок дал. Плиту оторвало, все обломало. Трубу подняла, она вот здесь пустая вообще идет. Ну и как следствие, там внутри еще, наверное, интереснее что-нибудь будет. Под усадок дома для печи ничего не оставлено было, все оперли на нее, бруски все выгнуло здесь. Не очень хорошо, но вот трубу уже подняла, и видно это очень хорошо. Сейчас дальше продолжу разбирать это все. Здесь вот так вот. Внутри это, ну там видно сейчас внутри будет что и как. Разбираем, ну, значит, печь, а внутри все интереснее. Снаружи шов вроде глина, а внутри везде цемент. То есть тонкий слой глины намазан. То есть не знаю, для чего это было сделано. А внутри абсолютно все полностью на цементе. Труба стоит на уголочках. Плиты супер изола сделаны вплотную, то есть просто прикрутились к потолку.
Сделали опору к печке. Дом начал садиться, баня садилась. И, соответственно, задавила плиты, сломала облицовку из досок. То есть тоже там все выдавило. Дальше будет еще, наверное, интереснее. Ну, то есть вот видно, как эта труба. Тут дымоходы, чего попало внутри нагорожено. Печка уже вся забита. И почистить это все. Здесь даже прочисток не оставили. Как это все чистить, я не понимаю. О чем задумалось. Но разбираться это все очень сложно. Вот. Вроде глина. Все крошится. Но внутри цемент марки 3, не меньше точно. Здесь тоже по переду разбирать начал. Познания какие-то были у человека, но непонятно какие. Печь стянута. Это хорошо, но раз такие познания были, почему не сделано было на глиняную смесь как минимум, тогда бы это еще получше все жило. А так, вот то же самое, все доказательства. Здесь по наружке глина, здесь цемент, прям хоть бетон мешай. И так везде, я так понимаю, вот везде видно глина, а тут дальше внутри цемент. Разбор печи я в самом разгаре. Много новых интересностей выявилось. Печь была сложена на цемент, причем и внутри тоже на цементе она вся. Снизу почему-то начали ряда 3 на глину. В глине была армировка. Армировка печи везде, но кое-как. То есть саморезики просто зачем-то вворачивали в шов. То есть вот сантиметр всего цепляется. И дальше идет лента. Самое интересное с перфолентой, что творится в глине. Она еще, в принципе, живая за сколько-то лет использования. А вот выше, где цемент, она кончилась. Вот это коррозия все. И причем это не единичный случай. Вот здесь она очень тоненькая уже стала. Она просто как фольга. Не работает совсем. То есть снаружи глина, вот она вроде бы. А тут бах, а внутри цемент. Классно было сделано. Спасибо тебе, человек, что у тебя дома такая же печка была. Ой, а тут началось самое сладкое. Есть 2 подъемных канала. То есть они греют бак. Потом сбоку опускается. Канал 1. И с той стороны симметрично 2. Но самое интересное, они здесь поднимаются. То есть в дымоход туда уходит, там подворачивается. И в дымоход. Труба, которая была установлена тройником через тройник в камин. А из-за того, что все, дом садился и опиралась на трубу, трубу погнула, все плиты суперзола поломала, весь проход поломала. Ладно, хоть никакого пожара не случилось. Дальше идут каналы такие небольшие. То есть вот здесь вот 7 сантиметров. Канал просто упирался и все. Это уже сажи тут много мы выгребли маленько. С той стороны, примерно, то же самое история. Но сверху было 1, 2, 3, 4, 5 рядов кирпичей. Ну, думалось, наверное, что это прогреется. А самый прикол в том, что стенки внутри штукатуренные. Смесью бетона. Сделали вот эти напуски, выпуски. Внутри получилась кладка неровная. Никто не спилил кирпич в один уровень. И решили просто, почему бы не заштукатурить внутри печку. Внутри сделали полосу. Бандаж пытались сделать, стянуть. Вот так же. Тоже здесь уже как фольга. Ну, в общем, пока что все интересно. Задвижка раскаленная. Вот эта часть, которая вся нагревается очень сильно, она открывалась и по сути была в прямом контакте с деревом. Вообще прям идеально. Вся передняя часть просто повисла на печке. Она вон пузом уже выгнута, там даже видно. Пузом все это идет. Все повисло на печке. Таким образом. Дальше, я думаю, снизу там еще что-то интересное выявится. Но самое опасное место это вот труба и была. Вот наглядный пример, как внутри это было сделано. А? Да, пока подожди. Идут, подъемный канал идет.
была мысль о том, чтобы запустить якобы туда газы, чтобы они туда заходили. А как нам чистить? Непонятно. Ни прочистки, ничего нет. То есть они полные сажи внутри. Все забились. И получается газы просто поднимались и выходили сразу в трубу. Смысл от этой части вообще не было. Она и не грелась. То есть тут раз, два, три, четыре, пятый ряд был кирпичей. 5 рядов кирпичей никогда не прогреются. И вот он. Отчетливо виден цемент. Подразобрали еще маленько. И что увиделось тут внутри? Получается, вот у нас каменка. Она снизу нагревалась только снизу, получается. Дальше огонь отбивался, переходил в два канала подъемных, опускался здесь вниз. И с этой стороны выходил, уже в трубу поворачивался. По сути, эта печь больше для отопления, чем для бани. Но как тут все наделано, штукатурены каналы с полосой, армировкой, чтобы просто эта штукатурка не отвалилась. Шов заворачивал он ее и дальше уже штукатурил. Вот вся полоса все сгнила уже, окислилась в бетоне. Прикол самый такой интересный, это то, что каменку вверх не кирпичами перекрыл, а то, что залил бетоном прям. Интересное решение, конечно, классно. И слово о ровных каналах здесь никто не знал вообще, поэтому все стенки кривые, в растворе на полах. Из-за этого очень много сажи, хотя печкой мало пользовались. Выгорало это все очень плохо. То есть сажа сама по себе скапливалась на стенках, цеплялась за все неровности. Это первое. А во-вторых, о зазорах здесь вообще никто не слышал тоже. Почему? Потому что все перегородки, все разделки, рассечки, все прям в упор к наружным стенкам, чтобы лучше трещало это все. Ну и как следствие, кирпичи все полопали здесь. Уже из кирпичей начал дым немножко пробиваться. Вот. Ну, сейчас все разберем. Дальше посмотрим, что там. Ну, в принципе, все уже. Особо ничего дальше интересного нет. Все однотипно дальше пойдет. Каналы видны. Бак там небольшой, всего килограмм на 80 камней. То есть там с каменки. Все много камней вообще черных было. Потому что они уже в саже были. Дым, потому что все заходил хорошо. И, естественно, в парилке пахло дымом. Ну и вот бак, получается, поднимался. И там щель открывалась, дым поступал. Ну и через дверку уже выходил в парилку. Когда дверку открываешь, дым сюда поступал. Сегодня, наверное, не успеем все разобрать, но большую часть сегодня разберем. Подразобрали мы тут печь еще довольно хорошо. Дверки все вытащили. Уже бак для камней вытащился. И что интересно внутри. Красный кирпич, которым топка выложена тоже вся. Главное, как-то сделано интересно. Где-то красный, где-то огнеупорный. Но красный кирпич вот здесь есть. Он весь крошится. Он очень хрупкий стал. Вот такие ровные внутри канала все. Наплывы сажи. Зачем-то лента прям вот так вот внутри была это везде. Причем на кирпичах на голых сделано в каналах, где дым идет снизу. И получается армирование ленты это идет. Она вся выгорала. Смысла от нее никого не было. Загнуты вот такие пешки. Держит который раствор. Штукатурки здесь сантиметра 3,5. Вот видно такой слой штукатурки внутри. Чтобы все хорошо было. Самое главное, как будто маяки выставил. Там где-то даже были подпорки из штукатурных маяков, кирпичей снизу. Канал как-то он там пытался перекрыть. Ну, в общем, тут применили все, что прочитали в книге где-то. Ну, как это реализовать, видимо, понятия не было. Делал печку каменщик точно. 100% это делал каменщик, который решил попробовать сделать печь. Как бы кладку красивую получается у него сделать, но
суть строения печки нет. Здесь еще карниз, который был спереди высунутый. Кирпичи выходили в топку прям, то есть торцы все. Соответственно, они нагревались и полка лопалась. Вот большой нюанс. Сейчас уже все осталось, в принципе, по мелочи разобраться. Все, разборка однотипная будет. Будет вытаскиваться уже все элементы металлические. Все это убираться до самого низа. Придется первый ряд начинать примерно такого же размера, чтобы плитка потом опять же стала в этот размер. Ну, тут посмотрим, сейчас распределим ее уже как по месту будет. Там по трубе, по сэндвич, который переходит в камин, тоже не все так просто. Очень все плохо. Камин, который сделанный по соседству через стену, тоже весь перетресканный, все на цементе сложено было. Потом еще подсниму это видео. Вопрос решается по нему тоже, что с ним делать будет. Потому что его топили минимально, его вообще практически не топили. Он уже весь лопнул. Трещит весь. Так, что хочется еще сказать. У печки 6 рядов. На этом ряду стояла дверка. Вот, то есть раз, два, три, и там еще 3. 6 рядов не грелись вообще никак. Канала здесь никаких не было. То есть вот только отсюда начинались дырки. Ну, как обычно, все в распор идет. Далее это все штукатурено. Колосник очень маленький был. Да, здесь горело хорошо, но там сзади очень много скапливалось дров. Естественно, горения там уже потом не было никакого. Плохо горели дрова очень сильно. Так, ну что еще? Снизу на глину было собрано. Не знаю, зачем так было сделано. Полегче стало разбираться. А все, что выше, все цемента больше и больше. Кверху там вообще прям бетон хороший. Все, осталось маленько. Ну, то есть вот видно, абсолютно все каналы внутри были вот примерно так сделаны. Они не пиленные кирпичи, они рубленые были. Именно киркой просто. Зачем? Я вообще не пойму. Там прям бетон. Наплывы. Вот так вот мы грузим. Было принято решение разбирать и камин. Сейчас, получается, сделаю осмотр трубы сэндвич. Сделана здесь она на полу более-менее еще, ну, на внешний вид. А здесь это прям страх прям один. Выпилили вокруг дерева все вплотную, там 5 мм зазора, и плюс еще ламинатом обошли. Начал подниматься по лестнице. Внутри все в саже. Все в саже, это раз. Прям сажа падала. Поднимаюсь дальше, и вот тут что нас ожидает. Пленка вокруг трубы вся оплавилась. Прям лохмотьями, кусками. Труба перегрелась. Снизу там вот черные вот есть места. Ну и это было все на грани. Это прям полный демонтаж трубы. Все надо переделать будет, чтобы это все было безопасно. Иначе, вот, сажа тут вылетала отовсюду. Просто так и неоткуда взяться. Откуда-то тут летело это все. Надо сейчас будет смотреть. Имеется еще вот такой камин в соседнем помещении. К сожалению, тоже идет под полный демонтаж. Мастер, который это делал, да, что-то тут изображал. Получалось довольно симпатично, но при более детальном осмотрении шов, через него уже идет дым. Там швы тоже так же. Здесь хорошая трещина, уже дымок появляться начал. Сажа вылазит. Тоже дверка также поднимается. Внутри без футировки. Все это двигается. Не основание тоже здесь лопнуло в той стороне там. И в целом, то есть вот эта боковая часть тоже поднимается. Ну и наверху там уже показал, что творится. Разбираем сегодня камин. Будем переделывать его. Почему? Потому что
камин стал пожароопасным. Сняли каминную полку, газы начали проходить. Довольно хорошо уже, полка была деревянная. Это первое. Второе, камин, весь камин на цементе, что снаружи, что внутри, без футировки, без зазоров. Пошли трещины много где, то есть по стенкам, по основанию, то есть когда прогревается пот, трескается все. Далее здесь сверху трескается, вот трещина ушла туда, наверху. Дальше идет сэндвич труба, и она уже оплавила пленку, которая на крыше. То есть уже сильно опасно это все стало. Так, по строению камин внутри, вот к чему приводят эти ошибки. Внутри, так же как и снаружи, даже кирпич пошлифовали, смотри как красиво сделали. Но классно на цементе все сложно. Вот видно эти наплывы цемента. Дымосборник, можно сказать, его нет. Сразу идет труба. Что еще? Все сделано криво и косо. Кирпичи для арки просто так вот стоят в длину. И за счет того, что они просто на цементе, они из-за этого еще стоят. Дверка железная в распор. Она сама себя толкает. Вот где крепления сделаны. Трещины пошли хорошие. Здесь тоже все подниматься начало, потому что железо расширяется и давит. У нас кирпич лопнул. Дымок. Шов как пошел до конца. Вот он, вот он, вот он. Вот он идет. И ушел в потолок. Так что думайте, прежде чем делать что-либо. То есть вот верхняя часть, здесь лежала полка, и она вся газами пробитая. Так, друзья, напоминаю, у нас идет демонтаж печи, камина и печи. Дальше подразобрали тут мы трубу, и вот что выявилось. Труба была обложена цементом, бетоном, стояла на уголках, прикрученных по бокам просто. Внутренняя труба уже начала вылазить, снаружи все полностью сгнила труба вообще. От того, что это был цемент, он просто оцинковку съел всю из-за окисления. Печь очень трудно разбирается вообще, предельно сложно, потому что все на цементе вообще. Труба с банной печи выходила, заходила буквально сантиметров 6 в кирпич. И по характерным признакам вот здесь на, получается, листах базальта видно, что здесь была большая температура. Очень большая. Вон там угол даже внутри коричневый. Это многом уже говорит. То есть вот не было никакого ни тройника, ничего. То есть огонь с банной печки напрямую выходил в камин. Из-за этого нагревался вверх. Может быть, даже сверху трещина пошла немножко вниз. Вот. И дальше уходило уже вот здесь вот все перегревалось, конденсировало, то есть сперва нагревалось, потом конденсировалось, когда остывал дымоход немножко, особенно в зимнее время. И вот как следствие конденсат, цемент, температура, труба сгнила. Думаю, вообще очень опасно было. Так, подразобрали еще маленько камин. И причины и следствия какие. Задвижка была сделана самодельная из куска металла. Но это как бы ничего страшного. Это можно делать, я сам делаю такое. Но она закрывалась вообще никак не плотно. Был конденсат, кирпич. Он прям сыпется просто. Обычно такой от влаги. И плюс еще здесь сажа. Получается кислота, которая сама разъедает кирпич. Как наподобие дегтя. Такая смесь. Далее, что еще? Здесь передняя стенка. Ну вот, то есть прям наглядно видно. Зуба ничего нету. Арка внутри. Кирпичи все на цементе. Стоят просто из-за цемента.
Иначе бы на глине она бы уже сама себя развалила. Сделан зуб, который именно вот здесь вот он поднимал как раз все. Он нагревался снизу, и вот эта вот часть толкала, и, соответственно, дальше стенку все толкала. Куча металла. Металл можно применять, но не в тех местах, где он здесь сделан. Он здесь вообще, в принципе, не нужен. К чему вот эта вот пластина просто с арматурой? Что он тут держит? Ничего. Только хуже делает. Сейчас посмотрим, что там дальше у нас еще. Ну, в принципе, уже финиш и немного непонятной логики. Снаружи наружный контур положен был на глину, несколько рядов, причем вообще не все. Самая горячая часть под был на цементе. Внутри просто на сухую. Куча кусков. И выровнено вот таким слоем раствора. Я вообще не понимаю, зачем там было так делать. Ну, можно было просто залить тогда уже нормально эти квадратики, чтобы вот эти сидушки вышли. Но суть такова, что внутри все было на цементе, и причем очень прочном, то есть вот видно, серый. Это бетон. А глина, то есть местами глина, местами цемент, все вперемешку. Такое ощущение было, какое ведро первое кончилось, тем и дальше продолжали делать. В принципе, все сейчас долмаем, приберемся и готово будет. Этот угол маленько все надо убрать, демонтировать до конца трубу, снять всю, и будет готово. Ну вот и все, демонтаж полностью завершен. Так, камина здесь больше не будет, но будет теперь проход также через стену, дальше через потолок, через второй этаж и на кровлю. Довольно сложный узел, здесь будет изоляция, будет интересная, не как всегда. Конструкцию нужно будет сложно делать короб и сплит внутри с каркасом, ну, там дальше уже покажу. В бане тоже все готово, завтра подровняю основание, подровнял вагонку, чтобы аккуратно здесь было. Стена изолируется тоже вся. В принципе, поле для работы с чистого листа готово. Так, друзья, ну что, хватит ломать, крушить. Пора и начинать делать. Сделал уже первый ряд, все размеры вывел. Ну, точнее, уже получается со всеми кантиками. И второй ряд уже чистовая печь пошла. Сейчас здесь спереди ниши такие интересные станут, точеные. Перед вообще весь резной получается. Практически каждый ряд. Внутри шамотный топливник, который это на глине. Наружная кладка сделана на смесь для наружной кладки. Специальная смесь, которая выдерживает до 400 градусов, чего здесь не будет никогда. Ну и плюс ее еще в том, что она не вымывается. Довольно пластичная, удобная смесь. Далее сейчас зазор появился, станет бандаж. Всю печь стянем, обварим. Установятся дверки вентиляционные. Вот с этого зазора по периметру будет еще сниматься тепло дополнительно в топку через дверку. То есть, по сути, как конвектор получится. Чтобы быстрее парилку нагреть, можно будет открыть дверку и забирать дополнительное тепло. Первое тепло. Все, это уровень пода у нас. Точнее, пода, говорю, уровень поддувала. Сейчас дальше уже станет дверка. Ну и все. Там противопожарная разделка так и останется. Здесь разделка так и будет идти. Откроется еще зазор небольшой и сверху еще зазор. То есть печь будет вентилировать сама по себе там именно вот то пространство. Тоже, чтобы бесполезно не было, а все в парилку. На этом, в принципе, все. Сделан полный демонтаж вообще этой стенки всего. Сделали неправильно, ее все задавило, когда дом садился. Ну ничего, сейчас здесь полностью кирпичная будет. Очень сложный узел, здесь в стене будет. В целом все.
Получается делать отводки полукруглые радиусные. Вчера вот пачку кирпичей сзади получилось вытащить. Вот все на этой стенке. Все быстро получается работать. Можно катать, поднимать, крутить. Всяко разно. Другую можно разнообразно делать. Здесь внутренний радиус снимается. Получается делать колонны отдельные, такие с двух сторон, просто такие валики, радиусные кирпичи, но это еще не совсем готовые, они еще пошлифовать надо наждачкой, но тем не менее довольно быстро. Вот день работы здесь, еще не все доделано, еще полдня нужно шлифовать. Посложнее. Теперь нужно печь соединить обратно в это же отверстие, в это же потолке, потому что новое сделать это огромные затраты выдать. Переделать я очень кучу всего нужно будет переделать. Целый день сегодня внутрю, и получается, что здесь переход вроде бы как только 45-й получается. С уклоном здесь получится сделать, чтобы конденсат потом стекал на этот угол, который пойдет в той комнате. Нужен индивидуальный. Будем что-то думать. Здесь, в принципе, все уже. Нужно угол и дальше станет задвижка, и все остальное уже проще будет. Самое сложное вот это сейчас оставить. Самая сложная часть началась. Точнее, что часть уже прошла. Там пришлось квадрат сделать более-менее ровный, чтобы потом площадки закрепить и сверху еще листом это все накрыть. Там потом покажу на втором этаже. А так труба закреплена. Там площадка специально монтажная. На ней все сделано. Капельник этот внутри утепленный, чтобы он тоже горячим не был.
дополнительно сделал. И начал короб собирать. Здесь вот так это выглядит. Короб идет до сюда, сюда встанет. Здесь приткнется просто ровно. И теперь он будет независимо уже от дома стоять. Подвешенный. Здесь он торчит. Все поднято. Так что теперь это все хорошо. Стыки прикрепил, затянул. То есть вот этот кусок, угол уже стоит жестко закрепленный к печке и на кровле. Дальше останется собирать только дымоход, но там уже проще все гораздо. Самое сложное это место сейчас сделать, что потом сюда доступа не будет. Итак, практически уже все готово для установки трубы. Старая, пришлось все демонтировать, там еще сюрпризы были. Но ничего, все получилось. Пришлось рамку сделать в толщину. Получается, как бы плинтус по краю сделанный. Хорошо, что доска такая одна была. Получилось это сделать. Установлен потолочный проход, плиты по периметру этого прохода до самой кровли. И идут они выше утеплителя. То есть все вообще идеально прям вышло. Подрезать много что пришлось, но все отлично уместилось. Соусность, самое главное, соблюдена. По сравнению с тем, что раньше было, труба вот так вот уходила. Потому что они не вмещались, там балка была, они тут не хотели ее подрезать маленько. Соответственно, вот здесь просто накрыто еще, пока потолочный не доделанный маленько. Вот так подвешен дымоход. Этот узел весь висит на маленьких, ну то есть на пятках, на точках, минимальных точках. Сейчас сверху здесь еще пройду калиновой ватой, все это накрою, и будет отлично. То есть и в принципе все, тут все отдельно. Сейчас покажу, что снизу. Вот так это дальше вот все, ничего не было как вот. Снизу конструкция гораздо интереснее, мощнее, сложнее. Полностью вся труба изолирована. Сейчас можно любой контур, это каркас точнее сделать и обшить. Еще там немного утеплителя будет, но это уже мелочь. Снизу здесь на двух саморезах просто вкрученный кусок плиты. Там тройник и прочистка, чтобы можно было прочистить вот эту горизонтальный участок трубы. Здесь труба также доходит, и также все в плитах. В принципе, для протопки уже практически все готово, осталось дымоход установить. Так, друзья, печь полностью закончена. Доделано абсолютно все. Сверху здесь гармошечка небольшая. Консольный ряд так вот закончил. И там просто ровная часть уже, там плинтус на усадку, шевеление дома, все осталось. Снять не получается, полноценную картину показать, так как место здесь довольно ограничено. Можно сказать, это топка только такая здесь. Полностью все отсюда производится. Но, тем не менее, все это видно. Топится печь отлично. Даже, я бы сказал, с переизбытком тяги. Если открыть жалюзи на полную, то горит это очень сильно все. И это уже не нужно. Жалюзи чуть-чуть приоткрываем. Ну и горит это отлично все. Для жара этого достаточно. Сейчас пойдем в парилку. Осталось здесь собрать только полок обратно. Перед этим решил просто все снять, показать, потому что потом уже этот угол плохо будет снимать. Доделаны колонны. Верхний ряд вот такой вышел. Там прям под потолок подошло. Сейчас там просто плинтус. Да и в целом все. Здесь у нас две дверки для съема тепла. Это здесь у нас будет выходить тепло. А здесь у нас будет заходить прохладный воздух с печки. Точнее не с печки, а с пола будет засасываться с помещения. А вот это отверстие и вот это отверстие уже с той печки, ой, с той стены, которая за печкой находится, где не видно. Тоже, чтобы снять тепло с нее. Соответственно, две решеточки, два окошка. Снизу воздух заходит. И сверху уже горячий будет выходить. То есть помещение будет вентилировать. Ну, естественно, КПД больше будет у печки. То есть она не будет нагревать там пространство за печкой,
а именно все здесь будет. Перевал вот этот небольшой, довольно сложный элемент, если честно. На первый взгляд кажется просто, но ничего не просто это. Вот эти вот элементы, например, сделать тоже. Можно посмотреть, вроде все просто. Никак не просто. Очень много времени ушло на эту печку. На точение, на внутреннюю обварку этого всего. Камень заложил со старой каменки. Еще маловато. Добавить нужно килограмм 80, наверное, точно камней нужно добавлять. Так, дымоход. Здесь дымоход выходит в этот угол. Дальше, ну то есть это все в коробе, весь дымоход. Снизу здесь потом будет еще делать деревянный каркас. И вот эта плита держится, ее можно выкрутить. Тут 2 саморезика, просто она прикрывает внутреннюю часть. Там находится прочистка, чтобы прочистить вот этот горизонтальный участок трубы. В принципе, все оставлено. Там потом хомут можно открутить, это все там оставлено. Сделать можно. Так, на втором же этаже дымоход вот так теперь у нас выходит. На потолке добавил доски. Хорошо, что она осталась. Сделал полностью новую изоляцию потолка. Вся труба нержавейка. Здесь внутри под этим потолочным листом находится плита из минерита, чтобы вот эта плита была твердая, не продавливалась. На потолке сделан короб из плит, засыпан керамзитом тоже все. На кровле тоже все пришлось переделывать. В целом получилось хорошо. Ну, красивее, чем как минимум, чем раньше было. Труба раньше криво так была как-то. Потому что они боялись там подпилить доску, не хотели. Но это нужно было сделать. Так, ну в принципе у меня на этом все. Всем, кому понравилось это видео и было полезно, ставим лайк. Кому нет, дизлайк. Всем спасибо, всем пока.